Друзья, добрый день! Сегодня у нас в работе холодильник LG. Давайте мы его вместе с вами продиагностируем. Сразу по звуку слышим, что что-то у нас там страшное происходит. Морозильную камеру я уже разобрал. Здесь наблюдаем такую ледяную шишку. Предположение: либо утечка, либо декомпресс. Продолжаем. Так, сзади наблюдаем такую картину. Здесь уже будет явный перегрев двигателя. Продолжаем. Так, решетку сняли. Здесь мы видим, что контур уже удален. Компрессор стоит не оригинальный. Работает как плохой битбоксер. Здесь он, конечно, раскаленный. Вентилятор работает. Сейчас накинем манометричку. Посмотрим давление. Так, манометр накинул. Давление посмотрел. Давление газа в системе есть. Сам двигатель не качает давление. То есть это декомпрессия мотор компрессора. Единственный выход в этой ситуации — это замена двигателя. Но учитывая качество холодильника, хоть это и LG, сейчас будем решать актуальность замены. Все-таки пришли к выводу, что холодильник восстановить нужно, но стоимость нового двигателя, естественно, для такого холодильника для квартирантов неприемлема. Плюс арендодатели оплачивать ремонт им даже частично отказались, поэтому принято решение поставить сюда двигатель БУ. Был у меня стеновский, поставили. Клиент уведомлен, что ему устанавливается бэушный двигатель, но с учетом того, что вся нагрузка на квартиранта идет, я его понимаю. Двигатель прослужит, конечно, не как новый, но пару-тройку лет протянет. Да и плюс, с учетом стоимости бэушных холодильников и с учетом гарантий, которых на них дают месяц, я склоняюсь к установке хоть и бэушного, но двигателя с какой-то гарантией, чем без гарантии вообще. Так, температура медленно, но верно ползет вниз. Только потребление 0,8. Все, холодильник оставляем под наблюдением. Спасибо за внимание. Красота-то какая! Лепота!